младшая сестренка, это моя маленькая подружка, мой компаньон по приключениям. Сестра, это мой друг и защитник. Она всегда слушает меня и понимает, поддерживая всех в моих начинаниях. Мама, это не просто слово, это целый мир, наполненный заботой, любовью и поддержкой. Бабушка, она как нежное солнце, согревающее сердца своей любовью и заботой. Хоть мы вдалеке друг от друга, я всегда чувствую ее любовь ко мне. Я благодарен ей за ее любовь, заботу и мудрые советы. Я благодарна за каждый момент, проведенный с ней. И я благодарен ей за всю ее заботу и любовь.